Ветер в городе шарит по крышам, гнет деревья, шуршит по углам. Он срывает с заборов афиши и несет по трамвайным путям. Ночь осенняя тягостно мглиста и пуглив шаткий свет фонарей. Город шорохов полон и свистов, всплесков света, изломов теней. Взмахи лип, светофорные знаки, пляски листьев осенних в потьмах. Ночь мимически ставит спектакль для бродячих котов и собак. Ветер в городе, тени роятся, мельтешат на полночном перу. И поэту недолго вживаться в сумасшедшую эту игру. После смены вечерняя школа, стихотворный хмелек в голове. Я иду, молодой и веселый, по кипящей осенней листве. Идет трамвай, четверочка, как на колесах дом, и ледяная корочка на стеклах серебром. В ней жесткой, как окалина, навстречу январю я, продышав проталину, на улицу смотрю. Вокруг деревья в инии, туманные завесы, и от мороза синие постукивают рельсы. Без опозданий планово уже который год проспектом Нариманова четверочка идет. Везет трамвай сегодня и души, и тела, влюбленные, разводные и прочие дела. Идет, слегка качается по улицам пустым, день только занимается над городом моим. Спешат по городу трамваи сквозь новогодний яркий снег, и я стремительно въезжаю в тревожный 21 век. И надо ж так случиться, братцы, что в этот день такой облом, хоть бьет в Ульяновске 12, я не за праздничным столом. Я торопился в гости к Миле, но задержался невзначай. Звони, водитель, что есть силы, тысячелетия встречай. Еще не скоро грянет утро, начнем трамвайный карнавал. Спеши сюда скорей, кондуктор, держи шампанского бокал. Ну чем не маски, бомж с бомжихой, переодетый скучный мент, и я, хлебнувший вдоволь лихо, стихоопасный элемент. Я всех душевно обнимаю, и опоздавшим счастье есть. Тысячелетия встречаю с людьми в трамвае номер 6.